Это Нью-Йорк, детка. Статуя Свободы, Манхэттен и все дела. Уменьшенная копия, точнее, да, Статуи Свободы. Вот она вся Япония в этой статуе. Поклонение американцам. Все такое. Но если бы здесь была статуя Ленина, то это было бы еще более удивительно. Но, к сожалению, ни одной статуи Ленина в Японии мной замечено не было. Поэтому довольствуемся Статуей Свободы. Американский образ жизни, да. Но с японским колоритом. Символично.